Доброе утро, дорогие наши телезрители! Очень рада просыпаться с вами я, Ольга Шамота, а также фитнес-клуб «Спартак Джим». Я уверена, что все хотят иметь красивые стройные ноги и красивые сильные руки. Вот и поэтому сегодняшняя наша с вами зарядка будет именно работа над этими группами мышц. Итак, чтобы мы с вами начали нашу зарядку, мы немножко с вами растянемся. Мы Обязательно сделаем хороший глубокий вдох, руки поднимая вверх и плавно отпуская вниз. Это выдох за руками. Обязательно хороший вдох и спокойный выдох. И еще раз. Руки наверх, за макушкой постарайтесь вытянуться в потолок. Идеально прямая спина, немножко растянулись и через стороны отпустили руки вниз. Правая нога очень осторожно себя за голень, прижимая максимально пятку к себе. Постарайтесь удержать баланс, растягивая переднюю поверхность бедра. Также плюс колено, прижимая к груди, держим прямую спину, растягиваем заднюю поверхность бедра. Все точно так же с другой ноги. За голень обязательно постарайтесь удержать баланс. Плюс смена положения колена к себе. Отпустите ногу Исходное положение. Стопы. Ширина ваших бедер в бедер. Отлично. Раскрыть носки слегка в стороны, пятки вовнутрь. Во время приседания постарайтесь максимально отпустить весь тело вниз на пятки. Идеально прямая спина и с выдохом подъем. При этом постараться напрягать мышцы ног. Глубокий вдох. С выдохом максимальная сила. Это подъем. Весь тело снова максимально назад на пятки Постарайтесь не поднимать ваши стопы Полностью две стопы прижать на пол И с выдохом сила Еще раз, глубокий вдох И максимально подъем Глубокий вдох И с выдохом наверх 15-20 повторений обязательно сделать Следующий Мы меняем с вами положение темпа Один вниз, сделать паузу и подъем один. Поставить точку вниз. И с выдохом максимально подъем. Глубокий вдох. Не забудьте о дыхании. Это самое главное. Выдох. Глубокий вдох. И с выдохом подъем. 15-20 повторений. Идем дальше. Три пружины внизу. Три. Две. В пол амплитуды приседания и подъем. Остаться внизу. Три пружины. Две. Одна и с выдохом сила подъем. Снова весь тело, не забудьте перенести на пятки. С выдохом подъем и еще раз одно повторение. Три пружины, две пружины, последняя и выдох подъем. Отлично, постарайтесь супер медленно отпустить весь тело вниз. Это вдох и с выдохом подъем. Постарайтесь прочувствовать во время подъема ваши мышцы максимально напряжены. Вдох и выдох. Вестила назад на пятки, плавно вниз, при подъеме не забудьте, выполняя выдох. Еще раз глубокий вдох. И с выдохом подъем. Отлично. Я к вам боком становлюсь, чтобы видно было очень удобно мое положение. Будьте готовы. Одну ногу на носок, вторая нога немножко согнута в колени. И постарайтесь при подъеме обязательно напрягать максимально ягодичные мышцы. С выдохом подъем, вниз вдох. Устойчивое положение, удержать баланс и продолжаем. Выдох и глубокий вдох. Старайтесь вытянуться за макушкой вниз. Снова подъем, отпустить вниз и еще раз. Не забудьте выполнять 15-20 повторений. Точно так же с другой ногой. С выдохом у нас всегда происходит сила и вдох прямая спина. Напрягаем ягодичные мышцы. Выдох. И вниз. Отлично. Хороший глубокий вдох. Еще раз. И отпустили. 15-20 повторений. Точно так же с другой ногой. Идем дальше. И верхние точки. Постарайтесь держать три пружины. Во время баланса держать спину. Еще одна. И отпустили вниз. И снова три точки вверху. Три пружины. Две. Одна и отпустили вниз. Остаемся вверху. Три. Выдох, вдох, выдох, вниз. И еще одно повторение. Три пружины. Две. И спокойно вниз. Точно так же наши три пружины. Вторая нога. Три. Поставить. Две. Одна. Исходное положение. Точно так же. Три. Две пружины. Одна. И отпустить. И еще раз. Три пружины. Две и исходное положение. Отлично. Остаемся. Стопы параллельны друг к другу. Постарайтесь сделать одной ногой шаг вперед. При этом приседание в положение выпада. Будьте внимательны. Впереди стоящая нога, колено четко над центром стопы. И выдох наверх. Сразу же шаг с другой ногой. Шаг. Колено в пол. И с выдохом подъем. Смена ноги. Поочередно правая, Сделали приседание, выпад, подъем и исходное положение. И еще раз. Не забудьте, пожалуйста, о вашем дыхании. Вдох, выдох, вниз. И еще. Смена ноги. Подъем. И еще одно повторение. Точно так же. 15-20 повторений. На одну ногу, также на вторую. Итак, мы с вами идем дальше. Для того, чтобы у нас были красивые, стройные. Ноги мы с вами проделали приседание плюс отведение назад. А сейчас мы займемся нашими руками. Итак, нам нужны будут две гантельки. Если в вашем доме их нет, вы, пожалуйста, только не расстраивайтесь. Нам понадобится только лишь две пластиковых бутылки с водой. Итак, или гантели, или бутылки в руках. Крепко запястье держать, отпустить вниз. Сделать хороший вдох. Обязательно с выдохом отпустить плечи вниз. Еще раз глубокий вдох. И с выдохом вниз. Мы сейчас с вами отработаем. Наши мышцы – это бицепс. Внимание, поочередно. Локти направлены вниз. Обязательно сначала правая рука при подъеме выдох. Отпустили вниз. Точно так же левая. Поочередно. С выдохом подъем. Со вдохом вниз. При этом ваши локти направлены строго вниз в пол. Выдох, вниз. Выдох вверх, вниз и вдох. Внимание, обе руки параллельны. С выдохом подъем, со вдохом обязательно вниз. Не забудьте, наша прямая спина. И обязательно за макушкой наверх. Выдох, вдох, выдох. И снова поочередно 15-20 повторений. Правая плюс левая рука. И еще повторяем вниз. Не забудьте улыбнуться. Выдох. Обязательно вдох. И еще выдох. Вниз. Вверх. Вниз. Внимание. верхней точке Оставляем три пружины. Две пружины. Одна и исходное положение. Только верхние точки. Три, две, одна. Исходное положение. Снова три пружины. Выдох. Вдох. Выдох. Вниз. И еще повторение. Выдох. Дышим вниз. И снова поочередно. Правая плюс левая. Меняя обязательно руку, при этом напрягая мелкие мышцы. Это бицепс. Выдох-вдох. Прямая спина. И ваши колени слегка чуть согнуты. Вниз. И снова повторяем обе руки подряд с выдохом и со выдохом. Отлично. Не забудьте 15-20 повторений. Правая плюс левая. Три пружины вверху. Три Две, один вниз и последние три пружины. Две, один вниз. Отпустили. Обязательно хороший глубокий вдох. Спокойный выдох. Гантели вниз. И легкий небольшой встреч. Правая рука, пальцы на себя. Плюс также обязательно вторая рука. Отпустили руки. Хороший, глубокий вдох. Обязательно потянулись за руками. И снова улыбнулись. Выдох. Я желаю вам хорошего дня. И хорошего настроения. Будьте всегда с нами.